В общем, возникла у меня недавно такая проблема. В моей машинке Philips электрической для стрижки волос. Короче, она перестала работать. Ситуация была следующая. Она просто гудела, но не стригла. Чтобы убедиться, что у вас проблема точно такая же, делается это следующим образом. То есть, понятно, то есть она гудит, понятно, что работает, но не стрижет. Это очень распространенная проблема именно, вот сейчас, которую я вам продемонстрирую. Вам надо снять верхнюю вот эту крышку. Здесь, как правило, есть вот такие вот места, на которые надо поднажать, и она вот таким вот образом снимается. Извините, мне это приходится делать все рукой, другой держу телефон. Первое, на что надо обратить внимание, крутится ли у вас вот данная часть, которая называется эксцентрик. Возможно, она у вас прокручивается, как прокручивалась у меня. Просто включите бритву и посмотрите, как она себя ведет. Она должна просто уверенно так крутиться. У меня была какая проблема? Она просто прокручивалась. То есть, получается, из главной оси сам вот этот эксцентрик, он просто соскочил, либо отклеил, ну, просто отклеился. Что я сделал? Поступил очень просто. Я этот эксцентрик посадил на холодную пайку. Просто посадил на холодную пайку. Перед этим я сам шток, на самом штоку сделал насечки напильником, чтобы было лучшее сцепление, и посадил на холодную пайку. Для удобства здесь, ну, к сожалению, не видно на картинке, за это приношу извинения, ну, лучше камеры нету. Значит, если лишняя пайка, она здесь выйдет просто через отверстие. То есть вы сделали насечки, посадили сверху этот эксцентрик и просто подождали, пока оно засохнет. Это одна из самых распространенных проблем такого типа машинок. И, как правило, то есть холодная пайка вполне качественно устраняет проблему. Вот. И, собственно, все. Если будут какие-то вопросы, пишите в комментариях. Постараюсь на них ответить. Спасибо за внимание.